Ночной стук. Никогда не выходите. Это за вами. Да чего же они так тарабанят? Еще чего доброго оконное стекло разобьют. «Ну кто там? Чего надо?» Спрашиваю, не вставая с дивана. Снова стучат. «Ну и?» Еще раз кричу, на сей раз громче. Похоже, мои домочадцы не слышат. Ору во всю мощь своих легких. Уже почти выходя из себя. Или они думают, что я прямо сейчас кинусь к двери, узнать, что им нужно. Как же, разбежался. Стоп. Через миг до меня доходит, что я уже проснулся. Причем ночую я в другом доме, а никакого стука нет и в помине. Он остался там, за порталом иного мира. Ага, это сон. И даже я, тренированный сновидец, не смог распознать сновидение. Вспышка часов браслета едва разгоняет темноту. Белые светодиодные цифры на узком дисплее отображают 3 часа и 26 минут. Запоминаю время. А теперь спать. Еще так рано. До позднего декабрьского рассвета еще 4 часа. Никогда не выходите на стук. Неважно, во сне это или наяву. Мысль приходит сразу же после пробуждения. Так вот почему я не потрудился слезть с дивана. Это не просто врожденная лень. Это система подсознательной автоматической защиты, охраняющая человека даже тогда, когда он спит. Никогда не выходи на стук, как говорит моя жена. Вообще, эта тема уже звучала на моем канале. Читатели единогласны с тем, что вышедший на стук или зов может за это поплатиться. Стучали в окно или дверь? Неважно куда. Гораздо важнее, что за тобой приходили. А кто? Кто именно приходил и с какой целью? Впрочем, никто никогда не видел приходящего, а те, кто его видел, уже ничего не расскажут, так как их забрали. Их время вышло.